Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие и добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. События ближайших 2-3 дней. Чего ждать, что будет, к чему готовиться. Если тема интересна, присоединяйтесь, загадайте, пожалуйста, на себя и давайте вместе посмотрим. Я убираю Назар, прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и поставить для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, красота, вышла красота. Девчонки, кто в паре, кто в браке, у кого взрослый ребенок, либо подросток, смотрите, будет помогать, удивлять. Здесь такие хорошие события вышли. Вот человечек, кто вас любит и с вами вместе проживает, вас очень удивит и очень-очень порадует. Особенно, если этот человечек ранее не был замечен в рвении к труду, к помощи, каким-то бытовым вопросам. А тут смотрите, как всего наделает, переделает. Если муж, то и денег принесет, заработает, там, и полочку прибьет, и карниз там повесит. Да? Постарается и удивит. Вам будет очень приятно, и вы прям расцветете, хорошее состояние, хорошее настроение и улыбка до ушей. Вот что идет. Да, особенно если у вас были претензии к вашему родному человечку ранее, и вы распекали близкого за то, что не помогает, не содействует и никак не участвует в жизни, то здесь вот мнение поменяется, и слова, тональность поменяется, и вы прям скажете: ой, какой же ты молодец, да? Ой, как спасибо тебе, прям от души поблагодарите. Хорошие деньки вас ждут. Вот в семье, в доме тут вот прям гармония, идиллия и любовь между близкими людьми. Так, следующий момент. Здесь вам куда-то придется ездить, с кем-то встречаться, с кем-то общаться, какие-то деловые вопросы, сложные вопросы. Вижу, что вы в теме не очень хорошо разбираетесь, и вам будет страшно, вам будет некомфортно. Но те люди, с кем вы будете общаться, очень открытые, доброжелательные. И знаете, вот прям как малому ребенку будут вам объяснять. Все будут объяснять, там, показывать, на примерах рассказывать, там, может, графики какие-то чертить. Такие душевные, такие лапочки. Вы пару дней вот этим позанимаетесь вопросом, до ума его доведете, и в этом вопросе, ну, прям экспертом станете. Неоценимый опыт вы получите в решении вот таких вопросов, либо подобных вопросов. Кстати, 2 птички вышли. Дважды, да? Дважды, вот, либо 2 профессионала, либо в 2 вопросах вам помогут разобраться, либо в 2 направлениях вы сможете уладить какие-то вопросы, дела, решить сложные ситуации. Прекрасно. Но придется ездить, придется вот и руками работать, что-то, может быть, заполнять, писать, подавать, и ногами, да, потому что придется ходить, ездить, куда-то добираться, с кем-то вот встречаться. Ничего, мои хорошие. Главное, что вы дела свои порешаете, да еще и такой вот опыт приобретете, еще и другим будете помогать. Так, здесь вам кто-то в чем-то признается, в каком-то поступке, проступке, может быть, не совсем честным, либо не совсем законным. Человек близок к вам, либо вы, ну, любите этого человека, да, расположены к этому человеку. Переживать за этого человека будете. Будете, ну, вот больше, чем за себя, наверное, волноваться. Смотрите, вот сразу хочу предупредить, что человек вам не сразу всю правду скажет, как-то дозированно будет говорить. И человек долго будет как лукавить, вилять. Какое-то поведение, ну, как глупое и вредоносное даже, я бы сказала. Как подкинет вам проблем человек. Мои хорошие, но не берите чужое на себя, пусть этот человек сам все решает. Это первый момент. Второй момент. Ну а что вы можете сделать? Ничего не можете. Вы можете просто выслушать и как понять, принять, простить. Но не более того.
Пусть эта проблема не будет вашей. Так и скажите этому человеку: ну, ты накуролесил, тут дел наделал, значит, давай сам и разбирайся, доводи до ума. Вот. Не дайте этому человеку скинуть на себя. Очень хочется скинуть себя и как облегчить себе душу, да? А вам-то зачем чужие проблемы? Зачем вам это? Если вы поможете этому человеку, то человек ничему не научится, и в будущем опять будут такие ситуации. Здесь нужно вот как-то четко, строго сказать: вот ты либо сделала, да, теперь сам и решай, либо сама решай. Вот именно этого хотят высшие силы от вас. На себя не берите ни в коем случае. Это не ваша беда, либо это не ваша нагрузка. Не делайте вы эту медвежью услугу. Пусть сам решает, либо сама решает. Так, здесь у вас конь встал на дыбы. Могут быть проблемы с транспортом. Будь то личный транспорт, будь то общественный транспорт. Если вы, например, куда-то должны ехать на поезде, лететь на самолете, могут откладываться рейсы, либо переноситься, ну, вот дата выезда. Да, это может быть. Вижу, что будете переживать, нервничать, но от вас тут практически ничего не зависит. Если мы говорим про общественный транспорт, если мы говорим про личный транспорт, то здесь важно, ну, осматривать свой транспорт и реагировать на всякие там, ну, допустим, изменения, да, вот видите, что колесо начало сдуваться, ну, так едьте в сервис, пусть вам подкачают. Не забывайте проверять уровень бензина, да, есть ли бензин, там, есть ли это топливо, сможете ли вы доехать. Вот, и старайтесь выходить с запасом времени, чтобы не попасть вот в пробку, да, или быть готовым к тому, что пробка, чтобы у вас не было вот впритык, либо чтобы вы не опаздывали. Вот, проверяйте. Если мужчина у вас водитель, да, ездит на личном транспорте, либо работает на машине, то же самое. Предупредите, что дни идут непростые. Могут быть проблемы с передвижением, либо с транспортом. Так, на работе. Смотрите, на работе, возможно, вам придется за кого-то работать, да, кто-то не вышел, заболел, уволился человек. Какая-то дополнительная работа идет, много дополнительной работы, какая-то прям усталость. Усталость и состояние выжатого лимона. Начальник, который требует, видите, высокая фигура требует от вас. Говорит: давай, ты должна там, больше, дольше, да, работай. Вот, за спиной кто-то прячется, человек, который бездельничает, он прячется, он не хочет работать. А начальник этого человека как прикрывает, покрывает. Да? Вот здесь у вас момент протеста, я вижу. В какой-то из дней вы прям так и скажете: стоп, друзья, почему же я за всех работаю? Если вот есть человек, который ничего не делает, но при этом получает зарплату, ну, на работу ходит как на праздник. Мои хорошие, здесь каким-то скандальчиком попахивает. Но сразу хочу вас предупредить, ну, тут какие-то связи, может быть, они там, я не знаю, любовники, да, может быть, они родственники, они друг друга покрывают, что начальник, что этот маленький персонаж. Не стоит туда лезть, тебе дороже будет. Вы рискуете вот этими вот высказываниями, тем, что накипело, нажить себе даже вот врагов. Не надо этого делать. Поменять ничего не поменяете. Это время сложное, его просто нужно пережить. Наберите сил, крепитесь, сожмите кулачки. Работу вы сделаете, вы выстоите, вы выдержите. Но не скандальте и уж тем более не обнажайте тут истину, правду, которая всем известна. Не надо. Все равно никто ничего делать не будет. Все знают, все, как говорится, сидят и терпят. И вы немножечко потерпите. Но работы много я у вас вижу, очень много. К сожалению, не вижу, чтобы вам прям оплатили, либо, ну, хотя бы даже спасибо сказали. Этого я не вижу. Но что делать? Это жизнь. Это жизнь, видите, как надо поработать. Так, следующий момент. Кто работает сам на себя? А вот здесь хорошо, а вот здесь красиво. Здесь вот какой-то клиент к вам придет, либо какой-то договор, может быть, вы заключите, какой-то заказ получите, что-то прям серьезное такое, денежное, перспективное. И давно не было такого, либо вы мечтали о таком, да, чтобы это с вами случилось. Прям очень приятно. Смотрите, человек вас находит и прям на вас выходит и с вами договаривается. Хороший человек, порядочный человек. Деньгами не обидит. Если мы говорим про договор, все условия будет соблюдать. И вам этот договор идет очень выгодный. Вот прям как под вас прописано все. Так, проверки может
быть, какие-то проверки на дорогах, проверки документов. Носите документы с собой, ничего не забывайте. Вот важно в ближайшие несколько дней, 2-3 дня, носить с собой документы. Документы, которые удостоверяют вашу личность. Да? Может быть, это и не паспорт, может быть, там права, там, пенсионная карточка. Документы могут у вас где-то попросить, либо для проверки, либо по другому вопросу, а у вас не будет, могут быть неприятные моменты. Поэтому старайтесь с собой носить. В конце концов, я не знаю, может там, сфотографировать, в смартфоне носить, если вы переживаете, боитесь носить документы. Но вот прям вам потребуются документы, а у вас не будет. Такой момент прям острый у вас вышел. Да, пойдете, например, вы зачем-то, а он скажет, документы покажите. Вы скажете, ой, а у меня нет. И мы все, не дадим, либо не сделаем. Да, такое может быть. Документы носите. Так, очень долгий разговор вас ждет с кем-то. Какой-то человек прям на ухо вам присядет, и все. И обо всем на свете, и по 10 кругов подряд. И вы прям устанете. Человек-вампирище, сразу говорю. Человек энергетический вампир. Человек вами попитается. Придумайте себе отговорку. Придумайте себе, либо не стесняйтесь человеку сказать, что нет, хватит, я не могу с тобой сидеть целый день, у меня есть дела, у меня есть то, у меня есть 5-е, 10-е. Все, спасибо, мы с тобой поговорили, давай в следующий раз. Да, прям очень много времени вы потратите на этого человека, и потом себя можете очень плохо чувствовать после этого разговора. В принципе, ничего такого не сообщить человеку. Ну, знаете, обо всем по чуть-чуть. А силы вы свои потеряете. И времени очень много можете потерять в процессе этого разговора. Не надо, не надо. Научитесь говорить «нет» и научитесь выбирать себя. Свой комфорт, да, и берегите свое личное время. Для себя берегите свое личное время. Так, здесь какие-то интересные покупочки вам идут. Приобретения, покупочки. Кто-то в интернете что-то найдет, будет покупать. Кто-то в магазине, может быть, на торговой площадке. Прям очень интересное, что-то миленькое. Очень похоже на какие-то книги. Книги, может быть, для детей книги. Может быть, книги по какому-то мастерству, ну, допустим, кулинарная книга, либо книга по вязанию, да, что-то прям очень важное, очень полезное, вы давно хотели, давно искали, а тут видите, как все в руки идет. Вот, будьте очень рады этой покупке, и покупка вот сама по себе ценная идет. Вот не стоимость этого товара, а вот что несет в себе этот товар. Ну, тут как случай, приятный случай, хороший случай, да, в нужном месте окажетесь и вот приобретете. Так, какие-то траты вас ждут на оплату, ну, бумажки, счета, может быть, какие-то, что-то будете оплачивать. В очереди придется стоять, либо в банкомат очередь будет, либо в кассу будет очередь. Да, постоять придется. Вы еще так будете возмущаться, говорить, свои же деньги отдаю, еще и в очереди за этим стою, чтобы свои же деньги отдать. Так, ну какие-то оплаты вы будете совершать. Так, у кого мужчина работает в командировках? В командировках, смотрите, здесь идет приятная новость от него. Ну, если мужчина давно без работы был, то, скорее всего, я так понимаю, что ему выпишут эту командировку, и он будет собираться уезжать. И все будут рады, что у него работа, что он едет на заработки. Если мужчина уже где-то находится, да, куда-то уехал, я так понимаю, что он вам либо, ну, как перевод, может быть, денежный пришлет, либо скажет, что вот я тебе там, как только мне там денежку дадут, я тебе переводом отправлю. Либо мужчина сообщит, что вот я все уже отработал, получил, вот возвращаюсь, скоро приеду, жди меня. Ну, хорошие новости идут. Тут хорошие новости от мужчины связаны с его работой, с его делом. Здоровье. По здоровью, в принципе, ничего плохого не вижу. Единственное, что кто-то из семьи может либо травмироваться, либо вот чем-то заболеть, приболеть. Я не вижу, чтобы вы к кому-то обращались. Я вижу, что вы с кем-то, да, либо за кого-то переживаете, либо с кем-то идете в поликлинику, там, к специалисту, проходите осмотр. Дети могут приболеть, пожилые люди могут нуждаться в помощи.
вы кем-то будете заниматься. Вот не собой, а кем-то будете заниматься. По поводу вас могут быть мигрени, могут быть состояния разбитости, усталости. Но, в принципе, это не болезнь, да, тут отдых, тут покой, не знаю, там ванна горячая, либо вовремя лечь спать, там, выспаться, да, там, это все вам поможет. Таких вот прям печальных состояний на ближайшее время я у вас не вижу. Так, здесь у меня мост, на мосту 2 человека. Но это свидание, какое-то шикарное свидание, очень приятное, очень доброе. Прям милота идет, да, мужчина, да, крупнее фигурка мужчины, он женщину удивит на свидании. А у кого-то отыграется как случайная встреча. Случайная встреча, очень добрая, очень положительная, может быть, как примирительная встреча. Кстати, да, тут люди стоят. Возможно, вы с кем-то поссорились, поругались, вас пригласят общие знакомые, где вы с человеком, с кем вы поругались, поссорились, сможете примириться. Тут хороший конец, да, как там happy end, да. Приятно, приятно, по-доброму, душевно идет. Мост восстановлен. Либо если вы пойдете на свидание, то с этим человеком у вас прям отношения начнутся. Свидание очень такое доброе, положительное идет. Прям любовью пропитанное, в долгую, да, отношения будут в долгую. Так, и еще. Тут с ребенком что-то связано. С ребенком. Либо кто-то будет хвалить вашего ребенка, либо какие-то результаты. Вот у вашего ребенка пойдут какие-то результаты. Все довольны будут этими результатами. Если вы, например, там, репетитора нанимали ребенку, вот ребенок покажет, что вот уровень знаний, уровень знаний, что репетитор не напрасно его посещал. Может быть, ваш ребенок участвует в каких-то конкурсах, олимпиадах, мероприятиях, да? То есть какие-то выигрышные места ждут. И также, например, в школе могут похвалить, да? Какие-то вот идут положительные моменты, связанные с ребенком либо с детьми. Вам будет очень приятно, и лестно, и приятно. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.